Посылка из Перми. Прислали вот такие старенькие штаны Шимана, Диорчик. Соответственно, установили футорку с бортиком. Футорка оксайская. Полностью работа 1000 рублей. То есть футорка плюс установка 1000 рублей. Соответственно, для клиента очень удобно. Сейчас Яндекс доставка 69 рублей по всей стране. То есть он мне за 69 прислал. Я ему за 69 сейчас отправлю. И, соответственно, ремонт шатунов ему выйдет примерно в 1000, сколько там, 130 рублей примерно, да? То есть очень даже недорого, при том, что такие новые шатуны вообще сейчас не купить, а кьюзы какие-то дурацкие стоят 3,5. Вот эти диорчики, наверное, 1006. Соответственно, все поедет сейчас в Пермь очень быстро.